Nubia, которая до этого выпускала под брендом Red Magic мощные игровые смартфоны, представила первые умные часы под названием Red Magic Watch. Кстати, до этого они еще представляли наушники, обзоры на которые вы тоже можете посмотреть на моем канале. Что нас ждет, вы увидите далее в обзоре, но перед этим немного о них кратко. Часы с дизайном в стиле Red Magic, отличная автономность до 23 суток, дисплей высокой четкости, водонепроницаемая сборка, плавание на борту, постоянный мониторинг сердечного ритма, приложение для просмотра состояния здоровья и управления часами. Я думаю, вас заинтересовало данное устройство. Не будем тянуть, и сейчас я расскажу вам, как все на самом деле здесь обстоит. 976 на YouTube. Всем привет, меня зовут Саня, вы на канале Польза.нет. Розыгрыши море, читаем описание, какие сейчас актуальны. Постоянно это 5 Mi Band 6 серии, разыгрывается за лайк, подписку и комментарий к любому видео. Подписывайтесь с колоколом. 30 числа ежемесячно на стримах разыгрываю все девайсы. И сегодня я расскажу вам о часах Red Magic Watch. Полетели. Распаковка. Оформление коробки интересное. Матовый материал с глянцевыми, практически невидными рисунками и ядовито-красный логотип компании. Сделана она из плотного картона, на задней части есть некоторые спеки, на подарок зайдет однозначно. В комплект входят часы, зарядный кабель с магнитной базой с 2 контактами и руководство пользователя, в котором нет, к сожалению, русского языка, но зато есть английский, лучше, чем китайский, правда? Неприятных сильных запахов я не ощутил, что хорошо. Летим дальше. Вам предоставляется 2 цвета на выбор. Это черный и серебристый. Я приобрел серебристый. Параметры их составляют 46 мм в диаметре и толщина 12 мм вместе с датчиками. Вес 52 грамма. На руке не ощущаются громоздко и весят они немного, лично по мне. Внешне крайне привлекательны, и это однозначно. Ремешок быстросъемный, что удобно, неплохого качества, плюс эластичный, имеет узор. Не супер-мега-топ, как в топовых часах от Huawei, но тоже неплохо. Крепление стандартное 22 мм. На Али есть еще 3 варианта расцветки ремешков. Это коричневый, оранжевый и темно-серый. Они также отличаются материалом слегка. Летим дальше. Сборка качественная. На правом борту в верхней части кнопка питания. В нижней части кнопка быстрого доступа к тренировкам. У обеих кнопок присутствует люфт. Не сказал бы, что значительный, но со временем станет хуже. Также они нехило выпирают. На тыльной части находится датчик измерения частоты пульса. К слову, из датчиков здесь датчик сердечного ритма, датчик ускорения, гироскоп, геомагнитный датчик и датчик внешней освещенности. Мониторинг сердечного ритма здесь как ручной, так и можно выставить 24-форматный мониторинг, перманентный, каждые 5, 10, 20 или 30 минут. А вот кислород в крови они считают только вручную, к сожалению. Хотя хорошо, что вообще добавили данную функцию. Итак, с фронта у нас дисплей на 1,39 дюйма, AMOLED с разрешением 454 на 454 пикселя. С 5-ступенчатой регулировкой яркости, а также на борту есть автояркость, которая здесь, кстати, неплохо работает. По моему мнению, немного толстоватая круговая рамка, на которой находятся секунды. Картинка насыщенная и четкая, хоть и есть некоторые проблемные участки. К примеру, на сером цвете появляются артефакты периодически. Под разными углами картинка не тускнеет и не изменяет цветовой тон. Яркости лично мне на солнце хватает. Передвигаться по интерфейсу приятно, хотя прям супер плавности здесь нет. Также он на английском языке. Выключение экрана максимально после 20 секунд бездействия, и хочу сказать, что экран не срабатывает на поднятие руки. У меня вот так. Если у кого-то данная функция работает, пишите в комментариях. Удивительно, может допилят с прошивками, потому что заявлено. Always on Display на борту, что очень круто, только вот он работает максимально 20 минут и на выбор 4 циферблата в этом режиме. Такой вот урезанный Always on Display. По свайпам слева направо и наоборот это быстрый доступ к виджетам, сверху вниз панель, где показан заряд батареи в процентах, состояние Bluetooth, дата, режим энергосбережения, фонарик, режим не беспокоить и настройки. Снизу вверх оповещения. Red Magic Watch оснащены GNSS приемником Sony SXD5605, а также датчиком здоровья Gurix GH3011. Из навигации здесь GPS, QZSS и Beidou. Карту строит, но точность не радует. Компас на борту. Устройство поддерживает 16 различных режимов тренировки, включая плавание, баскетбол и футбол. Переключать музыку часы могут. Да, и громкость регулировать с них тоже можно. Работает без нареканий. Уведомления с приложения приходят рандомно. Можно сказать, за все время использования мне пришло только одно уведомление от соцсети ВК. Все остальное это погода и почему-то от App Store. Хотя часы подключены к OnePlus 9 Pro. Иконки не отображает. Текст с смс уведомлениями я также не дождался. Про смайлики я промолчу. На звонок ответить возможности нет, только включить беззвучный режим и сбросить вызов. Имя звонящего при звонке показывает на русском языке, что хорошо. Емкость аккумулятора 420 мАч. За трое суток у меня улетело всего лишь 25% с мониторингом пульса и интервалом 5 минут. GPS-навигации, но без Always on Display. С ними заряд он поедает намного быстрее. 4% уходит на 2
4 тренировки с общей продолжительностью 1,5 часа по моим тестам. По заявлению производителя, часы обеспечивают от 15 до 23 дней автономной работы. И с включенным GPS сокращается все это дело до 50 часов. До 30% заряда они заряжались у меня 1 час 35 минут, что довольно долго. Bluetooth версии 5.0 в паре с OnePlus 9 Pro связь не теряли, подключение стабильное. Смарт-часы имеют уровень водонепроницаемости 5 атмосфер. Тест прошли без нареканий. После того, как я их искупал, проблемы с функционалом не обнаружил. Далее, приложение Red Magic Sports доступно на Android и на iOS системах. Можно обновлять прошивку, что советую сделать сразу. В приложении есть возможность отслеживать свои показатели здоровья. Часы анализируют ночной сон, и уже в приложении можно ознакомиться с мониторингом сна. Далее, записи тренировок и управление часами. Есть небольшое количество неплохих циферблатов на выбор, и свою фотографию установить также на них можно, либо любую другую. Далее, стандартные настройки смарт-часов, и здесь есть функция управления камерой. Не во всех часах, которые дороже стоят, данная функция, кстати, присутствует. Минусы. Проблема с уведомлениями, нельзя отвечать на вызов, нет возможности активировать eSIM, долгая зарядка, старенький Bluetooth, некорректная точность GPS, нагрудный датчик подключить нельзя. В принципе, довольно сырой софт. Логично, что нельзя устанавливать приложение. Цена по ссылке в описании к видео в районе $140, иногда в районе сотни. Я вообще покупал, по-моему, за 96. Если промокоды, посмотрите в моем телеграм-канале, также по ссылке в прикрепленном комментарии. Сейчас, кстати, идет распродажа промиков море. Самый интересный, конечно, 2400 от 30 тысяч и 1700 был от 18. Вдруг на момент вашего просмотра все еще будут скидки и промокоды еще будут живы, обязательно скину туда что-нибудь новенькое интересное. Допустим, Realme GT Neo 2 сегодня купил за 28 тысяч, и это очень хорошо. Мне кажется, аппарат огонь. Резюмирую, часы просты в использовании. Неплохая автономность, функционал свой выполняет, не скажу, что хорошо, но и неплохо. За время использования негативных эмоций они у меня не вызывали. К минусам привыкаешь. Но уже точно не забываешь о них, и ценник кусается однозначно. Во время сейла, во всяком случае, он не кусается, только так. Подписывайтесь с колоколом, ставьте лайк за труды. Девайсу однозначно да. Добра и удачи вам, дорогие друзья.